Всем привет! Меня зовут Наталья, добро пожаловать на мой канал. Сегодня, друзья, вместе с командой модного дома Louis Vuitton мы отправимся, виртуально, конечно, в столицу Южной Кореи, Сеул. Огромный мегаполис, где современные небоскребы, высокотехнологичное метро и поп-культура мирно граничат с буддийскими храмами, дворцами и уличными рынками. Этот своеобразный город, который всегда находится в движении, креативный директор бренда Николя Жескьер на несколько часов превратил в столицу французской моды. Здесь состоялась презентация межсезонной, а точнее предосенней коллекции Prefall 2023. Нас уже давно не удивляет тот факт, что для своих показов бренд выбирает только самые лучшие локации. Вот и на этот раз в качестве особенного места для проведения модного шоу послужил знаменитый двухъярусный мост, который называют «Фонтан Радуги». Это грандиозное строение еще получило название «Мост лунной радуги» за уникальную красоту. В вечернее время с наступлением темноты сотни струек воды с самого верха устремляются вниз, как водопад. Подкрашенные разноцветными огнями, подхваченные потоком воздуха и словно танцующие капельки переливаются в лучах прожекторов, подобно сокровищам. А в небе парит луна, продолжая волшебную сказку. Именно этот момент радужного водопада стал ярким заключительным аккордом в финале модного действа. Ажиотаж вокруг шоу Louis Vuitton оказался настолько велик, что происходящее транслировалось в прямом эфире для всех желающих на больших экранах в центре города. В качестве фэшн-сцены послужил нижний этаж мостового строения, который на целые сутки пришлось перекрыть для посещений. Модели одна за одной выходили на подиум, длина которого составила около 800 метров. И это продолжительное дефиле для многих оказалось нелегким испытанием. Порывы довольно холодного и буквально пронизывающего насквозь ветра так и норовили растрепать прически, вызывали слезы из глаз, но девушки стойко шагали вперед по намеченной линии. В комментариях организатор постановки шоу режиссер Хван Дон Хёк отметил, что сначала был очень обеспокоен сильным разрушительным ветром. Но по факту погода только добавила реалистичности происходящему. И напротив, лишь усилила общее впечатление от коллекции, основная идея которой – жизнь в движении. Используя более расслабленный и свободный взгляд на привычные коды именитого французского дома, дизайнер предложил свое видение путешествий и философии вечного движения вперед. Традиционно модная общественность всегда ждет от Николя Жескьер смелых экспериментов и неожиданностей. Но линейка Prefall все-таки создавалась как более коммерческая. Из основных мотивов в ней просматривается тема мотоспорта. Как вы уже смогли ранее видеть, друзья, открывала показ муза Louis Vuitton, южнокорейская топ-модель и актриса, звезда сериала «Игра в кальмара» Чон Хо Йон. Стильный образ из спортивной куртки, плотно заправленной за пояс кожаной юбки А-силуэта с характерными металлическими заклепками дополняли черные ботинки на грубой толстой подошве. Далее был похожий комплект, но в другом цветовом оформлении. Тему спорта и мотогонок поддержали комбинезоны, байкерские куртки, боди с монограммой, стеганые брючные костюмы, платье, жилет, дутая куртка-пуховик. Не последнюю роль сыграл шахматный принт, схожий с расцветкой гоночных флажков. Знакомая нам тенденция из предыдущей коллекции бренда, склонность дизайнера к гиперувеличению деталей, теперь ощутимо поубавилась и заметна лишь в акцентных застежках, металлических змейках, широком поясе на талии, а еще в виде массивной обуви, где даже туфли Мэри Джейн получили новое прочтение. Ближе к финалу модные образы наполнились романтическим звучанием, богемными нотками, мягкой роскошью домашней одежды. Платья Макси из струящихся тканей, юбки в пол и расслабленные двойки в пижамном стиле украшал особый аксессуар, за которым уже вовсю охотятся звездные модницы. Это длинный ремень, на котором красуется сверкающий стразами декор. Николя Жескьер создал коллекцию без каких-либо ограничений и запретов. Любые детали можно сочетать между собой в зависимости от настроения и личных предпочтений. Во всем этом читается острое желание дизайнера идти в ногу со временем и даже местами опережать его.
лишь иногда оглядываясь в сторону прошлого. Вопрос для Луи Виттон остается открытым. Куда будем двигаться дальше? Приятного вам просмотра, друзья! Спасибо за поставленный лайк и подписку на мой канал. Всем красоты, хорошего дня и позитивного, солнечного настроения!